Сегодня 20 апреля 2021 года. Едем в Костко. Жена на машине, а я на мотоцикле. Мы так последнее время часто ездим. В машину будем продукты грузить. Костко — это такой, что-то похожее на наше метро Cash and Carry, в котором все продается большими упаковками. Но туда могут не только компании и предприниматели ходить, но и частные лица. Только нужно платить ежегодные членские взносы. Что-то в районе $60, по-моему. Там есть разные уровни членства. 60, 120. Соответственно, где-то раз в 2 недели мы туда едем. Набираем там всякого добра. Там все в больших упаковках, хватает надолго. Где-то я слышал, что, мол, якобы американцы любят большие упаковки, значит. Покупаются в больших упаковках. На самом деле американцы любят низкие цены, а большие упаковки — это такой способ хоть чуть-чуть купить дешевле. Так как цены везде дикие, то ездят вот в такие магазины, чтобы закупиться надолго и много. Вот и мы туда же. Цены, наверное, в среднем 1,5-2 раза выше, чем в России. Ну, что-то так же, что-то в 4 раза дороже, что-то в 2. Ну, в среднем, наверное, где-то 1,5-2 раза. Как быть? Нам надо было направо, а тут дорога закрыта. Вот те раз. Придется по другой дороге ехать. Ну ладно, я ее знаю хотя бы. Слева это у нас гольф-поля. Богатенькие буратины целыми днями там что-то лазят, мячики гоняют. Как по мне, так лютое уныние. Как можно вообще этим заниматься? Что рыбалка, что вот это вот,
что футбол, один черт. Какое-то просирание жизни. Гольф-полей этих тут вообще дофига. Прям, не знаю, только в округе, наверное, штук 5 таких огромных. Ты там членство в этих гольф-клубах стоит каких-то космических денег. 10 тысяч, 20 тысяч, ну, в год, может и больше. Но, я так понимаю, они там встречаются не просто так в гольф поиграть, какие-то там свои бизнес-вопросы порешать. Так что им, наверное, эти деньги окупаются легко. Департамент. Так, вот тут самая разбитая дорога во всей Америке, наверное. Почему-то никто ей не интересуется, особенно после зимы ямки имеются. Диван стоит, пожалуйста. Можно вечерками посиживать. Кто-то, походу, просто выкинул. Есть свиньи. И тут, причем немало. Там вон справа такая разруха. Хочу прийти как-то пофоткать вот это все. Вот эту всю разруху. Какая-то промзона. Бизнеса. Я смотрю, на работу-то повыходил, машины стоят. Раньше на парковках машин было мало. Большинство по домам. Сейчас кого-то повыпускали. Нас пока не загоняют в офис. Даже закрыли полностью офис, не стали продлять договор аренды на офис. Офиса уже, считай, нет. Мы буквально переехали в этот офис в сентябре 2019 года, а в марте, 20 марта, по-моему, 2020 года нам уже сказали на работу не ходить. То есть мы провели в этом офисе меньше чем полгода. Сделан там был ремонт для нас, расставлены там все столы, телевизоры навешаны. Полгода, хлоп, и все это уже никому не нужно. Соответственно, решило руководство договор аренды не продлять. Причем нам сказали тогда, по-моему, 19 марта, что все, коронавирус, мы все скоро умрем, поэтому на работу не приходите. На работу, говорят, не приходите, но я думаю, как я буду из дома работать с 4,5-летним ребенком, это же ужас. Я же пробовал, это же кошмар. И я говорю, не, я не пойду, я буду на работу ходить. Ну, сначала это было не обязательно, а так, по желанию, я пришел на работу. Еще пару дней я ходил на работу.
пока не запретили всем ходить. Все говорят. Но делать нечего, пришлось в спальне оборудовать кабинет, ставить там стол, заблаговременно найденный на чердаке от прошлых жильцов. Как-то там уселся и сидел. Ну, на удивление, ребенка получилось отвлекать. Ну, это хорошо, что жена не работает, ребенка развлекает. Если бы она работала, ребенок был дома, мы бы чокнулись, наверное, вдвоем. А сейчас она пошла в школу. До 3 часов она в школе, поэтому вообще проблем нет. Так, звоночек.